我一天。<laughs> Привет, Лунатика! Привет, Надя! Привет, люди! Надя, что ты плачешь? Не плачь, она вернется. Ясно. Так, отвечаем на комментарии, люди. Вы тут ваш вот сядем. Попоудобнее. удобнее, Попал, попал. Удобнее попол, блин. Попол, удобнее. Так. Смачного вам молодцы, дякую. у тебя хоть друзья есть, смотрю, ты везде со своей мамой, девушки видно тоже нет. Нет. Никого у меня нет. Одинокий странник потерял свою дорогу. И кажется, что цели его все так же далека врали страннику, что с ней не будет счастлив. Он уверен, что найдет покой в ее глазах. И снова новый рассвет перебьет сон. Ноги пойдут в путь, несмотря на боль. Солнечный блик заслепит в небе, бросив намек, чтобы помочь тебе найти мне. Эком песен Что это за пост? Меня зовут Дима. Фамилия Вознюк. Я блогер. Да. Яка природа гарна. Річка, молодці, що вибрали Шашлик. Це смокота. Батьки, молодці, та добрые, гарного відпочинку. Дякую. Дякую. Ми здесь, мама, салатик делает. Да. Приємного вам відпочинку. Дякую. Це Леко від до Просте. відпоськович. район это что это за поц тоже ответил хиба батькович чевы Ричка. Никто ничего не питает, они молча сидим, отвечаем на комментарии. А друзья чи родичи, хотя бы для компании, было бы тебе и батькам. Та нам. Так. Максимально. Весело. Нам и так максимально весело. Діма, гарна родина у вас, батькам здоров'я, вам успіхів, смачного, Діма. Дякую. Так, красиво. Природа, да. В хорошее место мы с дедками выбрались. вчера. Спасибо, Надя. Пока и тебе, Дима. А где друзей? В последнее время э -э, много таких э -э, вопросов, вопросов таких появилось. Димон. Дедуе, друзья, а то нам не по себе. На зоне я хоть не один, но все же мне так одиноко. Уже пол жизни позади, а ведь вчера я был ребенком. Вернись домой, сказала мать, а я гулял по подворотням. Ну, что бы ей сейчас сказать? Ведь мы увидимся сегодня. Вдруг успею на своем веку я найти покой и в дом вернуться, но года быстрее все текут. Вот бы в детстве мне проснуться. Кто знает, кто песню тебе написал? Напиши Очень плохо, что они недавно здесь живут, не местные. Да не, все жить, жить, жить тут. Как раз они живут, в столичной хате, размолять могут своих врачей. А там тут рубляны, очень а хорошие места. Да. Вдруг успею на своем веку я найти покой и в дом вернуться, но года быстрее все текут. Вот бы в детстве мне проснуться. На зоне я хоть не один. Но все же мне так одиноко. Уже пол жизни позади. А ведь вчера я был ребенком. Вернись домой, сказала мать. А я гулял по подворотням. Чтобы что бы ей сейчас сказать? Ведь мы увидимся сегодня. Ну как можно было забыть картофель? Это единственное, чего у вас в избитке, а вы забыли. Да. Купил шашлыки зелени. Между ничего не внятно. Напишу ясно. А вот, не так, надо писать пон. Зараз, я забачу, зараз скорочення пишут, типа, я понял, такие пон. Я пон. Я пон, ты пон, вон пон. Все пон, все пон. Вы супер. Дякую за підтримку. Вы пон, я япон, а пивочек не веку взял, мы не пьем. Дякую. Вдруг успею на своем веку я... Найти покой в дом вернуться, но... Года быстрее все текут, Вот бы мне в детстве не проснуться. Менты, этапы и тюрьма, Но видит Бог, я не виновен. Вам, вроде разумно, а ты трошки не того є таке А я трошки не того Сором жить у селі купляты чесники капусту Напишу вам Ой хлопчик Шо ты леса Напишу ахінею. Це видео вы ще не богатый успешный А меня солазил ящик. Целый богатый буквы пляет, да? Концерию не можно есть из залезных банок, Треба перекласти в посуд. Напишу. Зачем? Зачем ты это сделала? Надела платье белое. написал, что я крепко за яйца зажарю. Так нельзя делать. вам приятно есть из коробок и видов? Напишу, да. Да. Жолуб. Видно, что у вас... Богатство при Да. Такие. Не хочу вас образовать, почему завтра яйца такие зажаристые. Бо я такие лю люблю. Те, что я люблю. пара -пам, пам пам И потому, что она их в углях запекает. Я пишу, да. Що таким людям объяснят? Я ніколи не объясняю людям нічого в якщо вони якусь них пишуть, Я просто соглашаюсь і все на этом. Пишу, да? Либо ясно, либо хорош. Скоро будете їсти з цебра, напишу, да. легкий способ. В любой непонятной ситуации всегда пиши, да? И все. Тузик, солнышко такое добродушный. Ну, мне тут тоже хочется написать да, но уже просто да. Без ничего. Скажи маме, как не стыдно чухать носа и придите и пусти камеру, и придите за столом. Ты кто? Ты пришел сюда. Ти пише молодці, дякую. Англомовних це молоко об'є. Чого? Ти о чому, братка? Типа не одне оборо. Ти о. Чё, братка? Типа ще о, -о до, но вы поняли. Это жах сором, то и це Что, ты кто? Ты кто, э? Люди, перезапущу трансляцию. Заходьте за равно и будем дальше отвечать людям на комментарии.